Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку новых обращений по формам или заказов с сайта на конструкторе Tilda в сервис email рассылок SendPulse. Это нужно, чтобы передавать обращения или новые заказы с сайта на Tilda в другие системы. Например, в SendPulse вы сможете добавлять новые контакты для того, чтобы по ним потом настраивать email рассылку. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Tilda. Далее необходимо указать действие. Выбираем «Получить данные из форм». На этом этапе вам необходимо создать виртуальный аккаунт Tilda в сервисе Apex Drive. В этом окне вы можете дать ему название или просто кликнуть «Сохранить». Когда созданный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите URL для приема данных. Именно на эту ссылку будут приходить новые данные из Tilda. Для того, чтобы продолжить настройку, копируем URL и переходим в личный кабинет Tilda. Далее переходим к редактированию вашего сайта. Теперь нам необходимы настройки. Находим раздел «Формы», а далее находим пункт Webhook. В поле Webhook URL вставляем скопированную ссылку в сервисе Apex Drive. Также не забудьте добавить приемщик данных ко всем формам на сайте. После того, как вы добавили Webhook, можно перейти к его настройке. Если вы хотите получать больше данных, отметьте галочками дополнительные настройки. Кликаем «Сохранить» и обязательно публикуем все изменения вашего сайта. После этих настроек возвращаемся в сервис Apex Drive. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». На этом этапе должны отобразиться данные по одному из ваших заказов или заполнений форм. Если на этом этапе данных нет, вам необходимо перейти на сайт, на который вы добавили передачу данных по Webhook, и сгенерировать новое событие, например, заполнить форму или оставить новый заказ. Обратите внимание, что заказ должен быть оформлен полностью. После того, как вы сгенерировали новое событие, возвращаемся в сервис Apex Drive и кликаем «Загрузить тестовые данные из Tilda». После того, как на этом этапе отобразились тестовые данные, которые мы только что сгенерировали, можно продолжить настройку. На этом настройка источника данных Tilda успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем SendPulse. Далее необходимо выбрать действие. Если вы хотите добавлять новый email в адресную рассылку, выбираем действие «Добавить новый email». На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт SendPulse к сервису Apex Drive. Для этого необходимо указать API ID и API Secret. Для того, чтобы получить эти данные, переходим в личный кабинет SendPulse. Далее необходимо перейти к настройкам аккаунта. Теперь переходим на вкладку API. Копируем ID и Secret и вставляем их в соответствующие поля в системе Apex Drive. Когда необходимые поля заполнены, кликаем «Сохранить». Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо выбрать адресную книгу, в которую вы хотите добавлять новые контакты из Tilda. Далее вам необходимо назначить в поля SendPulse переменные из Tilda. Для того, чтобы добавить переменную в поле, кликните в него и выберите переменную из выпадающего списка.
Когда все необходимые поля заполнены, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться в SendPulse в качестве новых контактов. Если вас что-то не устраивает, кликните «Редактировать» и вернитесь на шаг назад. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в SendPulse». После успешной отправки переходим в SendPulse и проверяем результат. Если вас все устраивает, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных SendPulse успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграций и удачи!